Первый обстрел в городе Авдеевка начался 28 июля 2014 года. В этот день мы не знали, куда прятаться и как себя вести. Но спустя 3 года мы знаем, как отличать калибры, мы знаем, как различать прилеты и вылеты. То есть, когда вылетает снаряд, у него звук просто хлопка. Бум! Когда он летит над тобой, ты просто слышишь. И ты слышишь, как оно падает. Если оно падает, то просто слышишь. Помни, в любой ситуации, абсолютно в любой, летит оно над тебя, над тобой, либо это же вылет, тебе надо прятаться. Нужно прятаться.